Так гласят правила дорожного движения. Если нет, пожалуйста, вызывайте милицию. Я тогда, я тогда отправлю на него суд. Да, что вы хотите? Ваш автомобиль 4549 49 ин Номер... Хорошо, я согласен. Автомобиль 86 км на годину. По я представляю с Дальше, дальше ваше действие. Я понял. Дальше ваши действия. Хорошо, пишите Стараюсь протокол, вам отправляйте вам... в суд. Я вас, я вас умоляю. Зачем меня держать? Что я, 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 вам делал? снимать материал. Это ваши проблемы. Я здесь зачем? Если а? вы порушили, все проблемы с и наши. Правильно. Я в суде с вами буду разбираться, ребят. Отправляй так, так, ваш министр. я же вам сказал, что вы для меня никто. Никто. Судья для меня авторитет. Вы никто. Вы, вы, вы право правозахисники. Я нарушил, будь ласка, отправляйте в суд, не проблема. Я там буду решать этот вопрос. Мне не надо было искать мозги. Что вы я отправляйте в суд, и я там да не, буду мы знаем, решать. Что нам нужно вы ну не все, все, что вы от меня хотите? Конкретно, что вы от меня хотите? Три минуты вашей, но, вашей 63 статьи но, Конституции Украины. Да. Не свидетельствует против себя, это против своих близких.

А что же минимальный? Я хочу максимальный. Я бы скажу, что а вы Максимальный. Да, да. Вот напиши на максимально. камеру. Я хочу максимальный. Я хочу знать, что вы находитесь на своем месте.